Так, тихо, тихо. Пальцы убираю или... Такой хотел. Ого. Так, одну лапку освободили. Держи пинцет, пинцет держи. Вот этот палец убирай. А я его сейчас так выпущу, если вдруг пальцем. Ну-ка. Че, на улицу его выкинем сразу? Он тебе не нужен? Блять, вот эту лапку надо придерживать. Не матерись. Опа, все. Ну-ка, давай завпечатлимся.